Но на самом деле мы уже сейчас находимся не в Славянске, мы въехали только что в Краматорск. Я могу сказать, что было в потому что в Славянске не было вообще связи. Значит, в самом э, город администрации, где, э, где установили флаг, там находилось огромное количество оружия, которое мы покажем позднее на видео, во время того, как прибыли то министры обороны и были другие журналисты, ну, журналисты, журналисты, мы были в их пятым каналах, э, там э, появился человек, который хотел выстрелить уже в то время, когда находились войска прямо в городе. Как нам сказали, хотели выстрелить из гранатомета, его снайперы, я так понимаю, что убили, и мы видели эту картину. После этого в самом здании начали выносить оружие, само здание, очевидно, доминировано Мы увидели несколько мин, которые были на растяжке, то есть это такие провода, которые не позволяли заходить в какие-то помещения, и если входил человек, они взрывались. Их нашли саперы в том числе там находился тир в подземном помещении, в под подвале э, этого гор администрации, где они тренировали стрелять. И, э, кстати, мишенью для стрельбы была э, Юлия Тимошенко. А в самом в кабинетах было найдено несколько э, досок, на которые были приклеены портреты Коломойского, Александра Турчинова и Дмитрия Ярошев, которые они бросали Дротики. В самом городе сейчас достаточно спокойно, но мы общались с некоторыми местными жителями, и мнения разные. Одни люди э, говорят, что наконец-то пришли, есть люди, которые э, ну, очень скептически отзываются о том, что произошло, и они, я так понимаю, не очень довольны тем, что пришли украинские войска. Мы нашли также одного человека, э, родственник которого служил вот в войсках. Э, или вы среди тднр и среди сепаратистов и, и объяснить почему они это делали почему они уходили кто то говорит что ради денег кто то говорит что уходили люди просто потому что они не любили киевскую власть и до сих пор не понимают что произошло что касается того что сейчас там происходит говорят завтра мы уже нам об этом сказал Господин Гилитей, министр обороны, о том, что завтра туда будет, заедет колонна с гуманитарной помощью. В городе абсолютно нет связи, нет света. Линии электропередач повреждены по всем дорогам, которые подводят к городу. В самом городе магазины практически не работают, как сообщили нам местные жители есть, было нечего. В последние дни продукты практически пропали, им выдавали сухпайки. Что касается самих сепаратистов, они выехали из города. Где-то в 9 часов вечера вчера нам об этом сообщила уже пленная сепаратистка, которую взяли в плену уже на блокпосту к подъезде к Славянску. По ее словам, в 9 часов был выезд и попытка прорваться. Некоторые прорвались, вот они не прорвались, остались на блокпосту. Это ближайший блокпост со стороны Краматорска в сторону Славянска. На этом блокпосту взорваны два танка, мы их видели своими глазами. И там лежат тела до сих пор, они не... То есть их еще не забрали. Мы из Славянска сейчас выехали колонной, приехали в Краматорск. В Краматорске будут устанавливать флаг. Вот прямо сейчас, то, что вы, я не знаю, как, насколько вам передать, но вот прямо сейчас мы стоим на подъезде Краматорск, колонна остановилась. Я так понимаю, что ожидается нападение, и солдаты выстроились вдоль колонны, они пытаются прикрыть ее. В колонне едет замминистра внутренних дел, министр обороны, и с нами два БТРа. Я так понимаю, что цель приезда была установить государственный флаг, и это, видимо, идет расчистка города перед въездом колонны. Либо что-то произошло, потому что, судя по тому, как сейчас расположены солдаты, ситуация достаточно тревожная. Что касается по поводу сепаратистов. По тому, как нам объяснили в милиции, они знают, где сейчас находится Гиркин, знают, что он выехал из Краматорска, и он, у него есть потери, и он спускается ниже, если смотреть по карте, в сторону Донецка. І це вот то, що на данный момент задавайте свої відео, поки связь, я змогу ответить. Мустафа. Водночас на своїх сайтах офіційних терористи повідомляють, що перенесли свій центр з Слов'янська до Краматорська. Чи можна сказати, що вже Краматорськ знаходиться під контролем українських військ? Но, смотрите, от ми зараз знаходимося в Краматорську. в Краматорську, вот в той колонії в мы двигались, должны были ми повинні були їхати до внутренних дел. Я не знаю. то есть наоборот, министр обороны и замминистра Я не знаю, они ли сейчас колонны, потому что колонна двигалась с большой скоростью, возможно, они где-то съехали с дороги, но мы вот с колонной сейчас находимся в городе Краматорске. Здесь неспокойно, здесь слышны выстрелы, здесь солдатам приходится расчищать дорогу, то есть я не имеется в виду, что там происходят какие-то бои, но постоянно есть э, выстрелы и есть подозрение на то, что э, в так называемый зеленках здесь называют зеленка, это вот по вдоль дороги э, идет э, деревья и кусты, вот в них, возможно, кто-то скрывается, есть такие сигналы, и солдаты постоянно останавливаются каждый там не знаю километр, и останавливается вся колонна, окружают ее солдаты, потом дальше идет продвижение. Радио, глушитель работает на территории всей колонны, но вот мы сейчас остановились сейчас. Я так понимаю, что либо радиоглушитель ушел вперед, либо, ну, почему-то вот связь появилась сейчас. Но что точно, их лагерь не может быть в Краматорске по одной простой причине, что если бы здесь был их лагерь, сюда бы вряд ли пустили, э, ну, по крайней мере, министра обороны, да, вряд ли бы он приехал сюда сам э, в, в колонну. вот нам сейчас говорят, что нужно отъезжать, потому что там, э, видимо, есть какие-то баррикады, да, что э, Почему? Там что-то происходит, как вот мне говорит наш товарищ, что там что-то происходит, нам сказали завернуть, мы сейчас выезжаем из центра, мы были прямо в центре Краматорска, мы сейчас будем выезжать из центра Краматорска а, и останавливаться где-то, я так понимаю, неподалеку, потому что а, вот а, сюда вот я уже вижу, едут колонна двух еще двух БТРов. Что могу я сказать А, подожди, это БТР. А, один танк и БТР. Что я могу сказать по поводу того, что мы видели по дороге? По дороге частный сектор. Во многих домах действительно видно, что есть разрушения. В них, очевидно, попадали снаряды. Также снаряды мы видели, которые попадали в блоки, жилые блоки, и они там повреждены. То есть не только блок посты повреждены, но и жилые сектора. Были ли там люди в этот момент, неизвестно, но Вокруг них люди есть, и мы видели и э, жители, которые выходили на дорогу, и мы видели э, разрушенные и дома, в том числе, якобы нам говорят, что попали э, в бетонный завод, как раз тот завод, который готовил баррикады для города Славянска. Вот вы слышите звуки танков, я, к сожалению, не могу вам передать картинку. Картинка у нас всего, что было в Славянске, мы могли вам показать. Э, то, что сейчас в Краматорске не могу показать, потому что мы пока не, не можем снимать, нет у вас интернета. О, кстати, тут на танке, я так что тот танк, который мы с Богданом Кутеповым э, видели под Балбасивкой э, на седьмом блокпосту около Славянска, сейчас он как раз въехал в Краматорск, я попросту узнал экипаж, а, тут же вот подъехало два БТРа, и я так понимаю, что танк сейчас будет въезжать в центр города и прикрывать с собой колонну автомобилей гражданских, и гуманитарная помощь, которая тоже едет с нами. Я еще вижу, еще четыре БТРа сюда подогнали. И пока сейчас просто ждут сигнала, ехать дальше или не ехать. Алло. Мустафа, скажи, будь ласка, чьи там местные жители на улицах? Чи для них? Происходит? Сейчас здесь, вот в Краматорке, я не вижу меня местных жителей. Что касается Славянска, то... Там достаточно странная картина. То есть город, ну, в принципе, еще день, город практически как будто бы вымер. Но там есть, мы видели, несколько стариков, которые наиболее охотно э, как бы идут на контакт. Они, э, и, и они как бы, я даже видел смешную картинку, когда едет танк, и мимо спокойно себе и танк идет, и прикрывает танки солдаты, и в тревожная обстановка, выстрелы, все думают, что будет нападение, и спокойно рядом едет на велосипеде дедушка... И готов общаться с журналистами и разговаривать. Вот то, что мы видели. Бу дуже Мустафа, будь ласка. Так, дякую дуже Мустафа. Будь...